Ваша ручка. Спасибо. Спасибо за ужин. Ваш чек. Спасибо за заказ. Сколько у вас правильных ответов? 3, 2, 1, 0. Смотрите дальше. Всем привет! С вами Олеся, канал Руруленд. В реальной жизни у вас есть 3 секунды, чтобы ответить. 3. У вас нет времени вспоминать слова, переводить в голове. Вам нужен автоматизм. А для этого вам нужны модульные тренировки. Начните с первой модульной тренировки. Там мы учились говорить «спасибо». А сегодня мы учимся отвечать на спасибо. Конечно, пожалуйста, это универсальный ответ. Но проблема в том, что русские часто используют другие варианты. Сегодня мы будем их практиковать. Готовы? Только практика, только по-русски. Не за что. Это типичный ответ на спасибо за маленькую услугу, за мелочь. Не за что, значит, не за что благодарить. Вы придержали мне дверь. Я спасибо большое. Вы не за что. Вы передали мне соль. Я спасибо за соль. Не за что. Я уронила ключи. Вы их подняли. Я спасибо огромное. Вы не за что. Когда мы не говорим не за что, ваш босс говорит вам спасибо за отличную работу. Если вы скажете не за что, это значит моя работа мелочь, она ничего не стоила. А зачем платить бонус за то, что ничего не стоило? Будьте осторожны. Вы согласились присмотреть за собакой вашего друга, пока он будет в отпуске. Он вам спасибо огромное, ты меня очень выручил. Вы не за что. Звучит странно. Это не мелочь, это большая помощь. Вы в магазине. Продавец говорит вам спасибо за покупку. Если вы скажете «не за что», это звучит нелогично. Вы заплатили деньги, вы покупатель. Точно есть за что. Спасибо. Что скажете? Можно сказать «не за что». Это маленькое яблоко. Но традиционно мы говорим «за здоровье». Нет, нет, нет. За здоровье – это тост. А когда вас благодарят за еду или напитки, мы традиционно говорим на здоровье. Мы желаем, чтобы то, что вы едите или пьете, вам принесло здоровье. Ешьте на здоровье. Вы приготовили вкусный ужин. Я спасибо большое, было очень вкусно. Вы на здоровье. Вы угостили меня кофе. Я спасибо за кофе. На здоровье. Вы принесли к чаю торт. Спасибо за торт. На здоровье. Я не думаю, что торт – это очень хорошо для здоровья, но такая традиция. Иногда вы можете услышать «носите на здоровье». Это не про еду. Так говорят продавцы, когда вы купили одежду. А если тот же продавец вам скажет «спасибо за покупку», тогда вы ответите «и вам спасибо». Мы любим говорить «спасибо» в ответ. Вы мне спасибо, я вам спасибо. Курьер привез ваш заказ и говорит вам «спасибо за заказ, хорошего дня». Вы
И вам спасибо. Вы провели вечер с друзьями. Прощаетесь. Они вам говорят: спасибо за прекрасный вечер. Вы и вам спасибо. Вы заказываете пиццу по телефону. Оператор говорит вам: спасибо за заказ. И вам спасибо. Но что, если клиент первый говорит спасибо? На этот случай есть четвертая фраза. Обращайтесь или пожалуйста, обращайтесь. Это очень вежливый, профессиональный ответ. Он значит: будем рады вам помочь в будущем. Мы как бы приглашаем клиента прийти к нам еще раз. Я клиент, вы консультант. Спасибо за консультацию. Обращайтесь. Я клиент, вы менеджер в банке. Спасибо за помощь. Пожалуйста, обращайтесь. Вы починили мой компьютер. Спасибо, все работает. Обращайтесь. Когда мы не говорим «обращайтесь», вы помогли друзьям переехать в новый дом. Они вас благодарят. Спасибо большое, ты нас так выручил. Вы обращайтесь. Нет, это звучит холодно и формально, как будто вы не друзья, а сервис по переезду. В этом случае лучше скажите «рад помочь». Так говорят мужчины, женщины говорят «рада помочь». Это вежливая, универсальная фраза. Вам приятно, что смогли помочь. Вы подвезли коллегу домой на машине. Он: спасибо большое. Вы рад помочь. Ваш сосед захлопнул дверь, а ключи остались дома. Вы отложили все ваши планы и помогали целый час решить эту проблему. Сосед: спасибо огромное, ты меня просто спас. Вы рад помочь. Если вы сейчас скажете мне: Олеся, спасибо за видео, и я вам отвечу: рада помочь. Друзья, тренировка окончена. Спасибо за внимание. Что скажете? И вам спасибо. Под видео есть дополнительные материалы. Подписывайтесь на канал. Здесь только практика, только по-русски. До свидания.